Всех приветствую! Сегодня у нас на разборе телефон СССР, как вы видите, знак качества того времени. Трубка такая уже, можно сказать, у нас на разборе. И хочу сказать, ГПО, дата выпуска 77 год, 77 год. Цена 20 рублей была. Ну, представьте, 77. -й. такого старого телефона я у себе на канале вроде бы не разбирал. Так что представьте, сейчас мы посмотрим его внутренности. Есть тут. О, кстати, вызвал милицию последний раз. 0. Забыл. 2. Алло, сержант Петренко. Разбираем. Сейчас мы... Что мы сделаем в первую очередь? Выкрутим вот этих три болта и покажем вам, что тут есть Секунда дела. Кстати, хочу вам сейчас сказать, что уже тут просматриваются какие-то детальки. Вы бачите, да? Вот так можно даже пальцем я своим может потрогать их. Сейчас я откручу и вернусь до вас. Так, и вроде бы я открутил. О, открутив, все-таки. І що ми тут бачимо? Бачимо тут много пилі. Ну я скажу, що платка не очень. Если ну, тут нічого не виривали. Хотя, возможно, тут вже плата не прикручена. Возможно, тут вже чья то рука побивала. Так, и что тут? Да, тут уже что-то вырвано Видите, по идее вырваны, Было припой Хотя Пруточков никаких не видно Может я ошибаюсь, но чтоб такая пораженеча была И вот что тут есть Есть контакты Контакты с я так думаю Может тут еще и платье. Хотя я сомневаюсь 77 год, вот. Кто разбирается, подивиться, чи все платы, даже схема есть. Кто разбирается в схемах, видите? Напишите, чи все платы есть. Кстати, детальки тут еще хуже, мне кажется, чем в польском. Ну, возможно, вот эти штуки латуни, хотя я сомневаюсь. И все. Так что 1977 год, если тут была рука человека, я вам скажу, ще хуже, чем польский. Что мы перед цим розбирали. Ну ничего, мы будем разбирать. Давайте глянем, что за штучка ще така. Видите, как она вынимается интересно. Взагалі не розумію, що це таке. А, тоже есть какие-то маленькие бачите. и все вот такой телефон 77 -го года А, кстати трубка Латунь, латунь да Будем надеяться, что этот телефон нам уже так, да, тут давно никто не откручивал. Кстати, там ничего не будет. Кто что знает про 77 год, может вот эту штучку разобрать, я не знаю. Сейчас я ее разберу и вернусь до вас. Вот так я разобрал, снял. Тут тоже беленькая штучка, вот такая штучка. Целая тунь, возможно, невозможно точно. И вот такой телефон. Пишите, комментуйте, что вы думаете по этому поводу.